Один стук моего сына тем утром изменил все, трогательная правдивая история. То утро начиналось, как сотни других. Я проснулась раньше будильника, в квартире стояла привычная тишина, только где-то на кухне тихо тикали часы. Сын, как обычно, должен был спать еще хотя бы час. Я медленно поднялась, накинула халат и пошла варить кофе, стараясь не шуметь. И вдруг, стук, негромкий, но уверенный. Я замерла, стук повторился, уже чуть настойчивее. Это был звук из его комнаты. «Мам», — тихо позвал он. Я почувствовала странное волнение. Он редко просыпался так рано, да еще и звал меня таким голосом. Я быстро подошла к двери и открыла ее. Он сидел на кровати, обняв колени. В его глазах было что-то, чего я раньше не видела, не страх, не боль, а какая-то взрослая серьезность. «Ты не спишь. Что случилось?» — спросила я, стараясь говорить спокойно. Он помолчал, будто собираясь с мыслями, а потом сказал: «Мам, а ты счастлива?» Я растерялась. Такой вопрос от ребенка в 6 лет. Я села рядом, пытаясь улыбнуться. «Конечно, я счастлива. У меня есть ты». Он покачал головой. «Нет, я не про это. Ты правда счастлива». Эти слова будто пробили во мне какую-то стену. Я вдруг осознала, что давно не задавала себе этот вопрос. Жизнь шла по кругу: работа, дом, заботы, усталость. Я делала все, как надо, но когда в последний раз чувствовала настоящую радость, не вспомнила. «Почему ты спрашиваешь?» – тихо спросила я. Он пожал плечами. «Ты редко улыбаешься, и иногда смотришь в окно так, будто тебе грустно». Я почувствовала, как к горлу подступает к комитету. Мой маленький сын заметил то, что я сама от себя скрывала. «Я просто устаю», — ответила я, но уже понимала, что это не вся правда. Он аккуратно взял меня за руку. «Я хочу, чтобы ты была счастлива. По-настоящему». В этот момент что-то внутри меня изменилось. Как будто этот простой утренний стук открыл дверь, которую я долго держала закрытой. Я вдруг увидела себя со стороны, женщину, которая живет на автомате, забыв о своих мечтах и желаниях. Я обняла его крепко-крепко. «Спасибо тебе», – прошептала я. «За что?» – удивился он. «За то, что напомнил мне, как это важно». В тот день я не пошла на работу. Мы вместе приготовили завтрак, потом долго гуляли в парке, смеялись, кормили птиц. И впервые за долгое время я почувствовала легкость. С тех пор многое изменилось. Я стала чаще улыбаться, не потому что надо, а потому что действительно хочется. Я нашла время для себя, начала делать то, что откладывала годами. Но главное, я научилась слышать. Не только сына, но и себя. Иногда все, что нужно, чтобы изменить жизнь, это один тихий стук в дверь ранним утром.